Я витаю радиослушателей Хвилі 100 FM и в Чернівецкого променю. С вами Богдан Ластевка, и это Ластівчине гнездо. А сегодня в гнездо у нас залетела цікава дуже птаха. Цікава, это чудова співачка, обалденна, я бы сказал, украинскую мову, но я перейду на российскую. Очень красивая девушка, поэтому я в темных очках. Я боюсь, что она меня ослепит своей красотой сейчас. Но все-таки мне, наверное, придется снять очки, поменять немножечко ситуацию. Злата, добрый день. Добрый день. Добрый день, добрый день. Мне очень приятно, что вы согласились прийти в наш эфир и давайте поговорим, начнем с песни все-таки. Когда-то в советское время была модна такая поговорка: нам песня строить и жить помогает. Потом в 90-е ее несколько трансформировали и говорили: нам песня строй пережить помогает. Ну, а мне больше всего нравится с песней по жизни. Я думаю, что это самое было бы классное название нашего общения сегодня, нашего эфира. Лейтмотив, да. Да, лейтмотив злачка. И вот с песней по жизни, как на Началась песня, как она тебя вообще подхватила по этой жизни, и как ты начала э, дружить с песней? С чего все началось? Ну вот я вспоминаю первые свои сознательные впечатления от музыки. Где-то в семилетнем возрасте я уже слушала Прокофьева, Чайковского. И переслушала всю классику, которая была на пластинках у нас. И потом перешла плавно к джазу. Причем я услышала обрывки на джазовой волне. Там какой-то вообще модальный фри-джаз был очень сложный. И уже потом я перешла к профессиональной качественной поп-музыке. То есть от классики и джазу, и от джаза к поп-музыке. Обычно наоборот. Нет, это очень, это, во-первых, замечательно, потому что когда базис это классика, и потом джаз, что добавляет совершенно Свободы иную такой, свободу. Да, да. Свободу. Классика она более такая, какая, ну как бы это сказать каким-то словом таким найти, но она более строгая, скажем ну, так. Да, она а строгая. джаз это свобода. Джаз это свобода. Джаз да. И вот это очень хороший, мне кажется, базис для начала. Хочу сказать, что у нас много общего. Есть. Сейчас я сейчас расскажу, что именно то, что мы музыканты вместе, это первое, это, это и главное, наверное. Это самое это а потом один человек, которого я имя сейчас назову, я думаю, что это будет несколько такое приятное удивление, Юрий Фицко. Это музыкальный ангел для меня, это человек, который меня открыл, который дал мне, опять же, базу, основу, дал возможность выступать. Рассказал мне, что есть прекрасная музыка, такая, как «Земля, ветер, огонь», «Чикаго», «Стиви Уандер», «Госпел» и так далее. Человек, который сформировал мой музыкальный вкус, хороший, профессиональный. К сожалению, его уже нет. Его уже нет. Когда-то да. с Юрой Федьком мы играли в Черновцах, здесь различные и об этом мероприятия. Я сегодня узнала, это Потрясающе. Вообще. Да, и мы с ним играли. Я его очень хорошо помню, потому что я знал его отца, который работал в нашем Буковинском ансамбле песни и танцы Это замечательный человек был друг моего отца. То есть, вот таким вот образом, наша Земля планета настолько маленькая, маленькая что мы можем найти общих друзей, общих знакомых. И, конечно, Царство Небесное Юрий Федько, этому замечательному человеку, а вдруг музыканту. Кто, кто нас слушает, тоже его помнит. Я, уверен, да. я уверен, что потом это увидит в эфире. Конечно, кто-то услышит уже в эфире, слышит сейчас по радио, в телевизионном это будет смонтировано, и мы выйдем в эфир несколько позже, но тем не менее. Злата, вот, э, и потом вот движение пошло вперед, да? Какие, с, с, с чем ты пошла вперед, скажем так? Пошла вперед э, с музыкальными конкурсами, вокальными, естественно. И причем Первый мой музыкальный конкурс был не вокальный, а композиторский. Я заняла на нем гран-при, и мне сказали, давай сочиняй музыку, у тебя так это хорошо получается, но больше всего в жизни я люблю петь. Безусловно, я сочиняю какие-то мелодии, дома песни, наигрываю, но у меня не хватает смелости их вынести в широкой аудитории. Какие-то стихи даже у меня есть, но уже серьезные песни в качестве артиста Златоогневич – это Остров Любви, это Пристрасть, это Зузуля, это Гравитис, которая представляла... Украину на Евровидении. И благодаря композитору Мише Некрасову у меня есть сейчас, на сегодняшний день, но я бы сказала такая сложная поп-музыка, потому что чтобы ее петь, мне постоянно нужно быть в форме. То есть не удастся профилонить уроки вокала, постоянные занятия, иначе эти песни не споешь. Кстати, вот о Евровидении. Расскажи, пожалуйста, немножко какие-нибудь закулисные интересные интриги, наверное. Есть ли это на Евровидении или то, чего ты, допустим, не рассказывала в эфирах других телеканалов? Мне интересно просто. Вот Евровидение и интриги. Конечно же, Евровидение и интриги – это огромнейшая конкуренция. Конечно же, все только спят и видят, чтобы им досталось призовое место. Это нормально, это здорово. И все поэтому работают, не покладая просто рук и ног. Люди часами не спали, сутками не спали все работали над номерами, пели, срывали связки, даже у некоторых участников Евровидения были с собой специальные доктора, да, там которые делали заливки uh -huh. в горлышко, потому что ребята реально теряли голос на нервной почве, не пели. Я утром иду, говорю: Hello, my friend, good morning! Oh, вот так вот шипит. Я говорю, что случилось? Он говорит, вот я репетировал, нервничал, теряли голоса. Но на Евровидении сцена вообще это такое волшебное место, где у тебя перестает болеть голова, где ты забываешь, что тебе было плохо, у тебя что-то в жизни случилось. Вот ты выходишь на сцену, я выхожу на сцену, я растворяюсь, я забываю обо всем на свете о плохом, я здесь и сейчас творю. И голос но... как-то возвращается. Да, но присутствует элемент волнения вот перед выходом Огромное на сцену. Огромное волнение было такое, что дрожали коленки, и я говорила, ребята, давайте поменяемся с вами местами, потому давайте что, вместо да, мне меня когда, вы выйдете. Мне, мне когда говорили э, поначалу, что э, не все артисты волнуются, как бы человек выходит на сцену, это, это, это брехня. Конечно, потому Или... что если человек чувствует, а музыка это язык, который мы несем, мы Конечно. несем наши чувства радости, горести и так далее. И тому подобное. Поэтому не волноваться невозможно. И мы хотим выглядеть хорошо. Мы, мы, хотим этого, и мы это делаем. А тем более те, кто это, те, кто это умеют делать на таком уровне. Я вчера переслушал несколько песен Злата твоих. Почему? Потому что просто говорить о музыке... Кто-то сказал такую фразу, что говорить о музыке, это все равно, что танцевать об архитектуре. Правильно. А о, а музыке, можно, о а музыке можно писать нотами или говорить песни. И чтобы почувствовать исполнителя, лучше его послушать и свои впечатления. Это, конечно. Ты обладаешь обалденным, обалденным вокальными данными, и ты Спасибо ими умеешь большое. управлять. Я бы сейчас мог говорить комплиментарно, комплиментов мог бы высказать, вылить целую гору комплиментов, но рамки. Ну, это никогда много да, не бывает, но я никогда вас очень много не благодарю бывает. За это. Вот, рамки меня, как ведущего, все-таки меня ограничивают в этом немножко зло. Но я вообще еще раз повторюсь: что мне приятно, что мы встретились, все тем более, именно. что у нас есть много общего. Да, и да. вот сразу такой вопрос в лоб. Депутатство. Депутат Верховного Совета Злата Огневич сегодня. Насколько это было от души и почему этот позыв был, если так можно сказать? Ну, это такая гражданская, более культурная позиция. Я рассматриваю свое депутатство как определенный опыт, который я сейчас получаю, и как возможность влиять, в частности, и на культурные процессы также, потому что я являюсь автором не только культурных законопроектов, сейчас я готовлю очень важный законопроект, я не буду пока говорить, пока это... Не, да. надо, не, не надо, не надо казать гоп, доки не перепрыгнешь. Вот. И это возможность влиять на процессы. И я сейчас уже решала те вопросы, которые я бы в жизни никогда не решила, там, для артистов, для коллективов, которые обратились ко мне уже как депутату, будучи певицей. Открыты многие двери. И предложил мне это Олег Валерьевич Лешко на одном из концертов. Я пела для бойцов АТО. Он возвращался, и мы пересеклись на этом концерте. Ему очень понравилось мое выступление. И он говорит, Златочка, ты просто пока подумай. В общем, мы с командой приняли решение. Безусловно, есть и минусы в этом. Есть и неоднозначное отношение к политикам в свете последних созывов Верховных Рад. То есть, скажем, у людей, у народа сложилось мнение, что это политики, депутаты, это те, которые, наоборот, делают как можно больше против народа. Так вот, я считаю, что сейчас пришла та формация Верховную Раду, пусть не все, я не буду говорить за всех, пришла новая сила, которая сможет сделать для народа, а не против него. А ты знаешь, я когда-то... Э, это было в 90-е годы, когда были проблемы и с концертами, и проблемы были у артистов, у музыкантов, у работников филармонии. Я тогда работал в нашем симфоническом оркестре. И нам не платили зарплату 4 года. Меня пригласили в милицию, управление внутренних дел, где я занимался организацией концертов, организацией различных мероприятий. И я заметил, через некоторое время работы там, что низко... психологически это другая абсолютно атмосфера. Да. То есть это абсолютно точно так же я представляю, как в злато. Огневич, как певица, человек, который поет творческий, душой, свободный. творческий человек, попадает в середовище депутатов Верховной Рады, как бы сказал пан Ляшко, вы потому что я люблю дуже говорить, и у меня вилл сегодня не в руках, но я могу в жанре пародии деки слов сказать. Вы знаете, мне нравится Ляшко, в принципе, в чем Я обожаю. Потрясающий, харизматичный лидер, и именно он держит нашу фракцию как одно целое. Вот действительно, таких людей, как он, мало, когда он говорит, выступает, все молчат, музы молчат, когда говорит Лешко. Но ну, я очень рада, что именно я с ним работаю, именно он является лидером нашей партии. И я думаю, что впереди будет много, множество добрых дел сделано, уже они сделаны, в частности, кто там интересуется а вот успехами радикальной партии. А вот депутатство не мешает карьере исполнительницы-певицы? А морально мне было сложно, потому что я переживала будет очень все строго. Да? Это же все-таки государство, государственный И это работа, аппарат. Это большая Ответственность, Это конечно, ответственность очень все строго, сложно, но мне помогает моя музыка, опять же, она меня вдохновляет, она мне позволяет оставаться, опять же, вот с той внутренней свободой, которая у меня есть, с тем ребенком, который во мне есть. Никогда его в жизни я не закрою, потому что умрет творчество. Невозможно быть творческим человеком и не сохранив себе ребенка. Поэтому музыка мне помогает и вдохновляет. И очень интересно, есть такие споры у нас в, как бы и в кулуарах, и уже во время заседаний. И это очень интересно. Да, я понял. А вот интересный вопрос. Когда-то в советское время вот были всегда у нас на предприятиях, на заводах, на фабриках в различных организациях кружки художественной самодеятельности. Mm -hmm. Вот не кажется ли тебе, что нужно вот создать в парламенте, в Верховной Раде кружок художественной самодеятельности, чтобы люди в какое-то время собирались, пели где-то, танцевали? Может, у кого-то есть к этому тяга, там желание, например? Никогда не приходило? Я думаю, что вообще нужно что-то создать для наших депутатов, чтобы они стали еще больше ближе к народу, к тем проблемам, которые есть у народа. Не закрывались от народа, потому что депутат – это человек, который отстаивает интересы народа. Вот как-то им об этом больше напоминать, чтобы они были не такие закрытые и серьезные. Итак, друзья мои, мы продолжаем разговор с очаровательной, замечательной певицей Златой Огневич Злата. Вот Спасибо. вопрос. Спасибо. Я расцвела как майская роза. Май уже скоро. Очень приятно. Спасибо, взаимно. Очень приятно. Мне, я вот слышал, мы все-таки вернемся к, э, к депутатству, да, вот говорят, что Злата Огневич сегодня мисс парламент. Это, это правда? Да, правда. И мне даже подарили э, статуэтку мисс парламент в честь этого звания. Да, мне приятно, я в студии с мисс парламентом. Мне не нужно в Верховную Ой. Раду ехать, я уже представитель в студии. Здесь находится друзья мои, можете звонить к нам в студию и передавать привет или, может, какие-то пожелания Злате. Скажите, скажи, пожалуйста, вот одеваемся мы в парламенте обычно, смотрят ли люди на дресс-код человека, который пришел в парламент? Например, там от Versace что-то или часы какие-нибудь обязательно должны быть там Rolex или или, или какие-то другие, да? Есть э, вот эта обязательность какая-то или это пожелание? Что в большей степени ты ощутила, когда ты попала в парламент? Ну, вообще, я знаю, в деловом мире в настоящем высоком мувитон э, кичится луи-витонами версачи Люди носят Dolce Габана, но она не даже не знаю, тут вот я спрошу у человека, что на тебе одето. Он просто купил эту вещь, потому что у него есть деньги, он зашел в магазин. Они не знают там марки часов. Настоящие деловые богатые люди, они частично в этом разбираются, но не кичатся. И мне кажется, что Верховная Рада, опять же, это такое место, где люди работают. Во всей европейской практике приняты очень сдержанные, строгие наряды. Ну, это нормально. Это естественно, Луи Виттон да. можно выгулять там в ресторан и куда-то навстречу. Встречу на яхте с друзьями, но не в Верховную Раду. По-моему, мне кажется, это не то место. Это место законопроектов обсуждений, споров, компромиссов. Интересное место, могу сказать, да. А вот если бы Злата Огневич не состоялась бы как певица? Например, да, вот угу. не, не пошла бы Все она, поэтому в жизни. чем бы она занималась, например, я вот такой вопрос задам. Сложный вопрос такой мне задали у меня был момент, когда в Украине у меня не получалось. Я говорила, я хочу петь песни вокальные, красивые. Да кому это нужно? Давай напишем легенькие песни поедем на корпоративы. Для меня это смерть, никогда в жизни. Я решила уехать за границу и работать в мюзиклах. Уже готовила программу, скажем, стандартный набор, там, Dream Girls, Notre Dame de Paris. И я встретила продюсера своего, Михаила Некрасова. Если бы я не была бы певицей, что-то было бы связано с детьми все равно, что-то бы вот обучающая с детками работа. Естественно, у женщин это материнский инстинкт. Чтобы это у них более да? светлые души были, потому что это, да, скажем, будущее, там, нации и так далее. Вот что-то с детьми связано. А какие вот увлечения в жизни mm -hmm. у Златы помимо музыки, помимо депутатства? Вот я сказал бы хобби, что ли. Хобби ⁇ это путешествие. Я жить не могу без путешествий. Я согласна на них потратить вообще все. То, что есть. Первое мое путешествие было на Кубу. Это было и Гавана, и Вородера, и так далее. В общем, не помню очень сложное уже название. И я тогда, помню, на первое свое путешествие заняла денег. Частично свои расходы были, но мне так хотелось на Кубу. Я тогда очень увлекалась латиноамериканскими танцами, латинской музыкой, профессиональной сальсой. И я хотела окунуться вот в эту атмосферу и почувствовать. И, кстати, это очень много мне дало в латинской музыке потом уже скажем. Это такой базис и фундамент. Латина. Мне тоже очень нравится латина. Я очень люблю играть э, самбо, очень люблю играть афрокубану. Мне да, нравится афро такой барабанщик, как Стив Гет и как такие в, в таком, в таком духе, в таком силье. Я, э, кстати, вот с утра иногда включаю себе что-то такое, какую-то латину, которая меня несет, она подбадривает. Монго Санта-Мария, может быть. Да, что-то вот, вот такое. Сандовал, там, ну да, много перкуссионистов есть. И... Э, вот еще такой очень важный вопрос. Э, какие вот, например, качества Злата Огневич ценит в мужчинах? Мне интересно. Он не должен быть идеальным, очень строгим и деловым, вот ни в коем случае. Я смотрю, как он общается с близкими, с родными, со своей мамой. Для меня как женщины, для, для женщины это очень важно. Если он хорошо, в хороших отношениях с семьей, это хорошо. Если он любит детей, тоже, животных, ну, это должна быть какая-то спонтанность в отношениях, в мужчине, как долька авантюризма, вот что-то такое. Там mm -hmm. зорбинг, прыжки с парашютом. Чтобы была огромнейшая, необъятная внутренняя свобода, давай вернемся к концертной деятельности твоей. Да. Концертная деятельность сегодня: отличается ли она от периода, скажем, дореволюционного конечно, нашего? Конечно. И с чем сейчас связана, если это проблематика, какие проблемы? А если же какое-то другое движение концертной деятельности, мне интересно было бы. Я недавно вернулась из Риги. Я там выступала в рамках Евровижен при Пати в честь 60-летия конкурса Евровидения. Евровидение уже 60 лет исполнилось. Представляете? 60 лет. 60 какой, лет, да. да. Я выступала там как участница, как, скажем, призовое место третье на Евровидении. Вот есть европейские выступления для еврофанатов и тот, кто помнит, приглашает. В Украине не так много концертов, в частности, из-за революции тогда людям было не до всего. Из-за военного Положение. Сейчас все затянули пояса потуже, а концерт – это деньги. Нужно прийти, заплатить за билет на концерт. Для того, чтобы мне поехать на концерт, это нужно собрать бенд, нужно оплатить репетиции, аранжировки, костюмы. То есть это целая история. Но я Согласна, что ну вот нельзя, даже если война, даже если все плохо, нельзя прекращать петь, нельзя прекращать давать концерты. Людям нужно нести эту духовность и свет, поэтому правильно, я правильно. сейчас готовлюсь с бендом, с Джанкой Бразерс и в скором времени будет небольшой концертный тур по городам Украины. Концерты в зоне АТО. В презоне, в зоне при, АТО при у меня были АТО. большие скандалы с близкими. У нас была ну, трагическая ситуация. Родители потеряли ребенка своего первого, и поэтому у нас очень трепетное отношение ко всем там, военным точкам Понятно. и так далее. Поэтому я ездила в предзону АТО. но это ничем не отличается. Ничем глаза не отличается. солдат раненых видеть. видеть глаза, солдат, это, это невозможно видеть ребят молодых, 22 года, 20 лет, без рук, без ног огромного это другой труда. зритель, это, это другой, другой зритель, зритель. Они, это такой благодарный зритель. У нас такие красивые мальчики, наши украинские мужчина, мужчины самые замечательные в мире. Вот это сто процентов. Когда-то мы, я помню, гастролировали по Крыму и мы давали концерт в санатории Бурденко в Саках. И когда мы зашли в зал на сцену устанавливать аппаратуру, я обратил внимание, что в зале нет ни одного стула. Я сначала не понял, в чем дело, но там же больные позвоночники, да их да. привозили uh -huh. на колясках, они за... и когда uh -huh. этот зал, я думал, что просто убрали стулья. Я был в шоке, когда мы мы увидели, потому что концертов было по Крыму много. Это было uh -huh. мы в, в туре, когда я был еще uh -huh. студентом консерватории, и мы пришли, и потом в этот зал заехали больные в колясках, и у меня совсем другой отношение, ощущение, да. ощущение, потом другая работа, и мне хотелось отдать все, что возможно было отдать этим людям, потому что я видел их обдел обделенность, вот их судьба обделила. И, безусловно, они не такие уже, как мы, у них нет тех возможностей, как у обычного человека, поэтому тут другое отношение. Это уже чисто такое человеческое, возможно, ты тоже это переживала, когда работала для Конечно, солдат? но я никогда не позволяю себе жалеть людей. Вообще, и Достоевский правильно сказал, что нельзя жалостью, не человека это неправильно я отношусь к ним с трепетом с уважением величайшим с восхищением с вдохновением вот эти вот чувства мной руководят когда я пою для солдат для раненых Какие планы на ближайшее время, я имею в виду, на ближайшее будущее, какие-то форумы международные концертные, либо какие-нибудь типа Евровидения, фестивали, что-то... Я планирую поехать на финал Евровидения в Вену. Это будет, по-моему, 10 мая. Они готовят вообще потрясающий праздник, как всегда. И Вена очень красивый город. Я там как-то давно была с гастролями. И я планирую пообщаться с журналистами, скажем. Ну, а там посмотрим. Опять же, готовлюсь к сольному концерту своему к, в рамках тура небольшого по Украине. По политической деятельности могу рассказать, приоткрыть завесу, что обстоит не очень хорошо у нас сейчас позиция с mm -hmm. Во всем мире, в Европе и в Америке есть организации, там, управления, которые, которые образованы самими артистами, композиторами, в общем, создателями всего вот этого материала, который используется в коммерческих целях, и идут отчисления и артистам, и с этого платится и налог и в госбюджет, и создаются новые рабочие места, и получается инвестиция опять же назад в наш украинский продукт, потому что до нынешнего времени кто угодно на территории Украины работал и вывозил эти деньги и в Российскую Федерацию, то есть и, ну, и не только. Мне бы очень хотелось, чтобы у нас была действительно европейская страна. Вы хотите в Европу, давайте принимать эти все законы, которые обеспечат нам поддержку. Злата, я думаю, что с тобой легче будет нам зайти в Европу, я не чем волшебник. без себя. Я понимаю. Ну, во-первых, скажем... Нам еще рановато кто туда сказал, будем честными, да? да? Кто-то сказал, что область музыки – это душевные волнения, а да. цель музыки – это возбуждать эти волнения. И сама она также вдохновляется ими. это высказывание Джорджа Санда. Еще говорят, что жить без музыки – это как дышать без воздуха. Да. Поэтому я понимаю э, вот эту э, атмосферу, в которой ты живешь, и тем, чем ты владеешь, так ты владеешь своим голосом просто безукоризненно и заворожило меня давно уже, в принципе. Но сейчас у меня. Я Спасибо думал, когда-то у меня со Златой Огневич обязательно будет встреча, потому что мы пересеклись в каких-то комментариях в Фейсбуке. Это было мимолетно. Мы что-то оговаривали, я не помню, что. И вот я тогда почему-то не мог воспринимать еще. Злата Огневич, как также и народного депутата Украины, но пообщавшись сегодня с тобой, я почувствовал, что это откровенно и это честно, и самое главное, что это все э, от души, друзья мои. Сегодня То в программе, как не мы. да, я всегда прог... говорю так. В программе Ласточки на гнездо сегодня у нас была очаровательная певица, э, а также народный депутат Украины Злата Огневич. А я Богдан Ластевка прощаюсь с вами и говорю вам до свидания, до новых встреч, всего вам хорошего.